тренді дізнавайся найцікавіші події чернівців сьогодні. Одяг українських дизайнерів це модно. Відкриття бутіка трендового дизайнера Андре Тана це подія. А підбір моделей образу зачіски та макіяжу це свято. Отож, ідемо подивимось. Из майже 50 дівчат обрали 16 которые які найбільше відповідали вимогам помічника-дизайнера. Підбір зачіски та макіяжу – це особливе мистецтво, що повністю освоєне салоном краси. И та пізнавальний досвід співпраці чернівецьких моделей та українського дизайнера. Нужна зустрічати сезон. А весна літо 2013 года. Яскраві кольори міні та максі довжина, зручний пошив, квіткові принти, полоска, сукні та комбінезони. Це те, що сьогодні модно. Какие у вас подачи планы? Я знаю, что уже очень много. Тут уже и Ивана Франкисьева, и Волчаевский, и Гривнева. Какие Ой, ну мы стараемся, вернее покоряем сейчас, э, э, непосредственно yeah. открываем еще на юге. То есть это у нас Николаев. Э, Симферополь, Севастополь, в Одессе мы уже открыты, поэтому мы все больше и больше будем двигаться на юг. Пока что западная Украина у нас орошена непосредственно, поэтому мы планируем еще непосредственно открываться вот на юге. Ну, в Сибири и мне кажется, это очень актуально. спасибо. всем вещам мы находим питание, чуть нам брать, где брать платье, так чтобы много выглядело дольше, металли, гуще и бедра также меньше. Ну, это как раз для меня. По, вернее, это да по моей части, потому что моя задача, знаете, большинство дизайнеров делают одежду для себя, для того, чтобы реализовать какие-то свои творческие амбиции. Моя задача ⁇ сделать одежду в одежде женщины максимально красивой. А моя задача прежде всего в одежде сделать мы это делаем с помощью кроя, с помощью графических подрезов, с помощью ткани с помощью принтов, с помощью специального кроя, который мы очень долго оттачиваем, скажу честно. А, если вы хотите выглядеть, любая фигура будет смотреться шикарно в длинном платье. Потому что с помощью этого создается прекрасный силуэт. Если у вас нет дали, но у вас худые, худые ноги, и у вас большая грудь чем ставится опять-таки большинство украинских женщин, всегда открываете больше здесь. и отдевайте длину, если, допустим, вам уже за 40, тогда вы одевайте длину до середины колена. Тем самым вы привлекаете внимание к верху и к низу, если у вас красивые ноги. А все эти проблемные места вы все скрываете. Ну, я считаю, что самое главное, есть маленькое черное платье от Coco Chanel, а также есть платье на запах, которое украшает любую фигуру. С помощью складочек в области талии вы делаете свой живот плоским, какой бы он у вас не был. А если у вас нет бедер, вы с помощью этих складочек их себе зрительно делаете, но и с помощью выреза рукава три четверти вы делаете красивую себе руку прикрываете тем самым ее и вытягиваете свой силой и вы с шкирую бетона, с золотом, а также с расскажите. А, да, дело в том, что в прошлом году мы запустили линию атласных солнцезащитных Мы делаем в Италии на очень дорогой фабрике, которая работает для Chanel, для Шопарта, для Cartier, для очень многих европейских брендов. А, в этом году мы запустили линию атласных солнцезащитных действительно Действительно, это оправы из очень дорогих кож рептилий, крокодил, питон, плюс ко всему это очки, которые усыпаны камнями, и есть даже очки, которые сыпаны бриллиантами, чистого золота в том числе. Естественно, это очки, которые имеют свое имя и фамилию, то есть они специальные, имены, к этим очкам прилагается специальный паспорт, и это, скажем так, доступно не каждому. Но наша демократичная линия ТАН – это 800 тысяч гривен, 800 тысяч гривен каждая пара, поэтому это может ее подборить каждый. При этом итальянцы качество что немаловажно потому что линза очень качественная и с помощью этой линзы не устают глаза и они не болят после этого потому что если вы допустим покупаете китайские поделки или а, что-то не ну, как какие-то некачественные линзы пластиковые тогда у вас очень сильно остаются глаза и вы тем самым уходите. спасибо Партнер показу, художня галерея «Світ-Арт» вулиця Штейнберга, 23. У В наступній програмі ви побачите, як звичайний покупець може стати зіркою реклами.